Здрасте, здрасте, мои дорогие подписчики. О, как я красиво сижу. Смотрите, у меня тут красивая фуксия, тут красивая пеларгония. Это я позаносила, как раз-то успела, позаносила все свои растения, которые не могут зимовать на улице. Уже что-то занесла в зимний сад, что-то занесла в дом, и вот что-то черенкую, привожу в порядок. Короче, ковыряюсь, и поэтому думаю, ну надо ж для вас какой-нибудь вложек записать, а то давно не выходила в эфир, и у меня, знаете, какое-то внутри чувство вины, думаю, ну как-то я как предательница забросила всех, поэтому решила что-нибудь вам рассказать, хотя, в принципе, говорить-то не особо, ну, как бы, дела житейские, да и все, но думаю, ну ладно, запишу все равно. И заодно, раз занимаюсь этими растюхами, так что не показать мне себя, вот такую красавицу не заснять, да. Смотрите, какая фуксия красивая, вот такие сережечки, вот, и вот такая у меня пеларгошка. Все вот эти свои растюхи я сейчас привожу в порядок. И, знаете, занесли вовремя. Очень быстренько очень хорошо мы справились, потому что у нас уже был морозец. И все то, что осталось на улице, прям все колюсом. Вот просто за одну ночь просто стало все. То есть кирдык. Вот. И всем остальным растениям, которые не зимуют, прям вот, и даже знаете кто, бугенвилия, я вот думала, кустарник бугенвилии, он как-то меньше к заморозкам, думаю, ну в Турции же все равно, может, -1 есть. Нет, и он обмерз. Вот я-то перенесла его все равно в дом, но какой-то он не очень красивый. Те, которые перенесла пораньше в зимний сад, они красивые, сейчас цветут, все хорошо. Вот, и сегодня я тут навела беспорядок у себя на кухне, потому что решила, у нас же газ, мы включили газ, у нас тепленько в доме, и я решила, что мне в зимнем саду все равно прохладно, буду я в доме, потому что на улице мерзопакость такая, очень-очень холодно, неприятно, и все равно даже в зимнем саду, ну, будет там +10, но может +8, потому что не солнечно. Когда солнечно, зимний сад, он нагревается от солнца. Когда не солнечно, он там тоже не очень жарко. Я думаю, не буду я дрогнуть, и поэтому я вот занималась своими растюхами прямо здесь. Сейчас покажу, что я навела, тут какой беспорядок дома. Ну вот, посмотрите. Вот такие мои растеница. Вот я уже привела, все пооббирала, здесь лишние листики пооббирала, что-то зачеренковала, вот в маленькие стаканчики попробовала поставить. Не знаю, фуксия черенкуется она, с осени не черенкуется, но я не люблю все эти научные как бы труды читать и смотреть, можно посмотреть, узнать, да. Я люблю наблюдать за всем сама, поэтому вот как раз... думаю, почеренкуются, хорошо, буду знать, не почеренкуются, тоже буду знать, поэтому вот получается сюда с корневином водичка, вот так вот приготовила, номерки дала своим фуксиям, инвентарные номера, вот, дальше пеларгошкам своим, смотрите, какие у меня пеларгонии красивые, да. Вот плющелистная геранька. Вот, смотрите, какая красивая. Вот. Привела в порядок, все заношу назад в зимний сад, потому что не надо, чтобы вот эти пеларгонии здесь были, потому что в доме достаточно жарко. Может, фуксии немножко и побудут, хотя, кто его знает, фуксии, может, тоже надо выносить в такую не очень жаркие помещения. Ну ладно, пускай они постоят, отцветут. И самое страшное, что на одной из фуксий заметила белокрылку, поэтому как раз-то, вот видите, она какая сидит, сволочь.
как раз сейчас протравлю. Хорошо, что заметила, потому что как раз бы у меня эта белокрылка изничтожила мои растюхи. Травить буду фитовермом. Вот, еще одна у меня фуксия. Вот, вынесу сейчас на коридорчик и там всю эту обработку произведу. Короче, вот такие вот дела. Сейчас немножко еще покажу, что у меня там в зимнем саду творится. Какая красотища. И сразу я вам показываю свою гортензию «Красная шапочка» Red Hot. В прошлом году я ее покупала, привезенную из Голландии кустик. Там малюсенький кустичек был. Но за этот год я ее подрастила. Гортензия ремонтантная, она все время цветет, то есть дает шапочки. Я ее покупала цветущую. Сейчас она, смотрите, в каком буйном цветении. А вот это Double Dutch, тоже с Голландии привезенный кустик. Вот, и тоже я, получается, подрастила его и прям вообще много с него начеренковала разных гортензий. А это вот, смотрите, в начале цветения Double Dutch, Pink Double Dutch, вот розовая, да, она пушистенькая, какая красивая. Вот, та была в конце цветения. Ну и вот разные кустики. У меня уже много взрослых кустов получилось и очень много черенков. Вот так. И вот поэтому я очень рада. Сейчас я занесла в зимний сад, потому что это красота очень красивая. А это вот сбоку на этом, это все череночки рассаженные от этих гортензий стоят. Я их рассадила, сейчас немножко дам подрасти, а потом уберу вниз для зимовки. Вот перенесла свои бегонии, ну и пеларгонии, то есть все в дом, чтобы хранилось. Это у красивых бегоний срезала цветы. Смотрите, какой букетик получился. Вот, что-то забираю в дом для зимовки, потому что, вот, например, бегониям им надо, ну вот не могу еще, Double Dutch, еще любуюсь. Кстати, если кому-то нужно, пожалуйста, заказывайте. У меня эта гортензия есть под заказ. Вот, это еще цветет моя вербена. Вот, и тут разные цветочки. Разные, и помейка моя. Вот, красивые пеларгонии. А вот это бугенвилия, которую я вовремя занесла в сад. Вот она цветет. Ее тоже в дом заберу. Вот. Пускай в дому будет, потому что это большое дерево, а в саду мне надо место освободить. Ну, тут я показала свою труженицу-сестру. Вот мы пересаживали, довели беспорядок, сейчас убираемся. Вообще, какое счастье, что я придумала этот зимний сад, и мне где есть теперь сохранять растения. А так всегда была это большая проблема. Да, и хочу сейчас показать. Купили мы кусторез, вот на Валбересе заказали. Какой-то там мощный, я не знаю. Ну, короче, вот с такой длинной ручкой. Потому что то, что у меня есть, он только немножко, он легкие кустики, легкие веточки обрезает. А вот купили помощнее, потому что у меня сестра наобрезалась живую изгородь, я как бы терпеливая, а у нее мозоли как начались, и она сказала, не-не-не, Надя, надо покупать. Короче, купили такой он с мощной, по-моему, 40 сантиметров, получается, лезвие. Вот еще что я хотела спросить. Вот тут у меня стояли мои эти пеларгонии, смотрите, вот плющелистные, и очень много семян получилось. Вы не знаете, интересно, с таких семян, если посеять такими семенами пеларгошки, получится нормальные пеларгонии или будут некрасивые? Потому что я же сортовые, красивые там, получается, размножала. Вот я сюда принесла на хранение. Сейчас буду, конечно, убирать. Натворила тут делов. Вот. И смотрите, еще у меня тут дихондры И диплодения.
Пришлось записывать новую звуковую дорожку, потому что диплодению назвала Диффенбахией. Ну, старость не радость. Хорошо, что переслушала видео и увидела ошибку, услышала ошибку. Ну ладно, здесь я рассказываю, что вот дихондра, она мешает диплодении хорошо развиваться. Этот кустик 2-й год, и он не растет, поэтому весной я его оттуда достану и разделю, дам ему свободное плавание. А дихондру я почеренкую очень интересным способом. Что еще из новостей? Вот пришли на Валбересе, кстати, для обработки очень хорошие препараты. Вот это пришел Привикур. Это от грибка, для обработки грибка. А вот здесь фитоверм. Сейчас я достану. Вот, фитоверм форте. Вот такой он, более концентрированный. И вот сейчас от белокрылки вынесу сюда растюхи и буду здесь обрабатывать на веранде. Вот так. Короче, ну, и напишите мне, садоводы-любители, потому что я с такими-то растениями только впервые сталкиваюсь. Вот, и можно ли сеять? Ну, наверное, я сеять не буду, потому что и так у меня работы много. Надо оставить зиму, чтобы порисовать, возможно, было. Показываю еще. Смотрите, у нас заморозки прошли. Какая моя красавица. Мой цветок надежды. Так он до сих пор цветет. Тут красивенько. Красивенько. Ну, вот еще бархатцы, видите, все равно остались. Они делают яркую каемочку. Так, а здесь я хочу показать. Это я сушу. У нас очень были выходные. Холодные, дождливые и ветреные. Вот. Вообще погода была но надо было ехать и продавать. Вот сушу картинки свои. У некоторых картинок даже внутрь получается. Я не знаю как, но вот смотрите, влага попала внутрь файла. А вот выходить из этого файла она не хочет. Вот сушу на батареях. Не знаю, как я досушусь, не досушусь. И вот, смотрите, какое мое большое производство. Вот столько черенков я поставила, своих гераник. Конечно, не все примется. Я даже не надеюсь, что все примется. Но что-то же примется. Поэтому вот хочу сохранить некоторые сорта. Вот так моя диплодения до сих пор еще выглядит. И еще она продолжает цвести. И смотрите, сколько она дала вот этих рожков. Рожка – это семечки. Вот здесь вот семена. И можно тоже получить новые, может, цвета какие-то. Но тоже я не буду заниматься семенами. Хотя я высевала. И у меня 3 года назад получилось высеять. Получилось получить одно растение. Ну и вот здесь вот я вырывала тут сорняки, которые были в горшке. Вот, и получается тоже намусорила. Сейчас буду убираться. Вот. Мои колокольчики еще отцветают. Ну, белая она очень обильно цвела летом, поэтому сейчас она уже немножко отцветает. А у красной еще много, очень достаточно много цветочков. И здесь, смотрите, у меня затесалась фуксия, вот такая красавица. И вот еще одна фуксия, смотрите, тоже какая красивая, нежная. Обалдеть, какая красавица. Так что у меня подоконники мои полным ходом еще бушуют. Ну и работа, конечно, у меня не уменьшается. Вот я думала, что осенью уменьшится работа, а работы не уменьшаются. Еще на улице хочу переделать много дел, но на улице пока здоровье не позволяет выходить, надо немножко себя поберечь. И в дождь у нас идет дождь, и знаете, когда дождь, у меня глинистая земля, вот ты будешь просто, ничего не откопаешь, потому что за лопату глина берется, прилипает, не очень приятно. Да, я еще разрешила себе 3 дня назад полежать. Просто полежать. Представляете, диво какое. Обычно я себе это не разрешаю. Сейчас вам даже кадрики вставлю. Давайте. Ой, на улице так дождливо. Пришли домой. Распалили каминчик. Как классно у огонька.
можно посидеть. Век бы смотрела на теплый огонь, когда за окном прям дождь сейчас лупасил. Не люблю я такие, когда уже темные вечера, и посидеть у настоящего тепла. А вот что за окном. Так, здесь мои диплодюшки, красавицы. А вот какая. Тут даже не сильно видно, что она плохая погода. Но на самом деле только что закончился почти ливень. Ох, и красота у меня на окошках. И вот там. А здесь еще с капельками даже. Стеклышки. И отражение. Такое впечатление, что у мамы клумба горит. А это отражение в окне. Кажется, ой-ой, сейчас, подождите, наведу. Ну точно, кажется, у мамы клумба горит, и все. И ужас, прям пожар, не дай бог. Так похоже. Перевожу. Вот он, огонечек какой. И снова дождь начался. А еще я решила заснять самой себе, что я прилегла и лежу. Представляете? У меня практически нету времени просто полежать. Вот сегодня снова меня прихватило мое здоровье, и я решила хоть немножко найти время для себя и просто полежать. И удивилась, потому что я вспомнила, что я, наверное, с апреля месяца ни разу не позволила себе вот так вот лечь и лежать. Ой, хорошо, там каминчик горит. А я лежу. Но сейчас придется идти на улицу, потому что у нас сегодня клиенты приедут за туями. Вот, мой YouTube-канал активно работает. И вот клиенты с YouTube едут ко мне за туйками. Я там как раз-то прайс сняла. Постаралась показать мой посадочный материал. Классный посадочный материал. Серега перебивает, все не дает мне досказать. Ладно, сейчас еще немножко вам покажу. Вот, кстати, мои работы крестиком вышиты. Ну, знаете, когда ко мне приходят люди, там, например, я говорю, вот я и то, вот это сделала, я и это сделала. И меня спрашивают, а может, ты еще и крестиком вышиваешь? А я им говорю, да, вышиваю. Вот, смотрите мои картины, вышитые мелким крестиком. Ну вот, посмотрели, здесь у меня сегодня курточка сушится. Я тут бегала, у меня клиенты приезжали, я тут показывала свои растюхи. И кот мой тоже под дождь попал, Масюшка мой под дождь попал. Под дождь попал, он к маме пришел и так просился, так мяукал. Верхние зубы Масюна есть, а нижних зубов у нас, скажи, уже нету, да? Скажи, уже мы потеряли, уже старый дедушка, 15 лет. Масик по-моему. Вот у него такое одеяльце. Одеяльце. Как я люблю своих этих котов. Как я люблю таких толстых котов. И смотрите, как у него с возрастом посидели усы. Он раньше был с черными усами, а теперь у него белые усы. Он седой дедушка. Но зато какой ласковый. Обнимашечки, обнимашечки по вечерам мы с ним делаем.
Вот. А еще посмотрите, вот сюда я добавила, у меня гортензия, получается, букет роуз. Она с синим оттенком, и смотрите, как она красиво изменила свой цвет. Вот я эти соцветия сейчас принесла сюда и прям добавила в букет с сухоцветами. Классная штучка, классная штучка. Вот так они выглядят. И вот еще, смотрите, как. Вот. Они, получается, синевато, какие-то розоватые стали вот эти соцветия. И они очень-очень в этот букет вписываются. Вот. И, кстати, вот эти колоски у меня уже стоят 2 года. А вот эти тоже, это вот эти шарики, это декоративный лук. Он тоже уже 2 года стоит у меня. Вот уже даже подламываться начал. А вот эти штучки-то мне Серега дарил розочки, и там внутри были вот такие штучки. Я решила их не выбрасывать. Это какая-то крашеная гипсофила. Мне очень понравилась она в синих оттенках. И вот получается, у меня получились такие сухоцветы. То есть время заготавливать сухоцветов. Я вообще обожаю. Я обожаю. У меня дело в том, что вот мои сухоцветы, про которые я все время говорю, и количество их увеличивается. Каждый раз я что-нибудь туда вставляю в мои букеты. И мне кажется, это не лишнее. Они такие прям нравятся. Такие разнообразные. То есть я собиратель всяких цветочков сухих. Вот даже розочки засушила. А вот это розочки, кстати, тоже с букета. Вот Наташа мне на день рождения дарила. Вот эти розочки подсушила. Вот они такие получаются. И, конечно, не в попад, но я сниму. Смотрите, какое небо. Это точно для художников. Для нас, художников, в жизни оно, конечно, очень красивое и выглядит по-другому. Сейчас я постараюсь выйти, может, где-то, где не так все закрывает. Но это реально красивое небо. И вот с таких вот закатов мы всегда пишем картины. Ну вот, нигде. Бегу. Хочу, чтобы было покрасивше. Сейчас выбегу на хозпроезд и сниму. Ну вот такое небо. Это реально круто. Хочется приблизить. Вот так. И теперь хочется удалить. Вот так. Красиво. Я тут выбегла голышом. У нас на улице, ну, сейчас, может, +6 какие-нибудь. А мне-то бежать до дома целая куча. Но что не сделаешь ради вас, дорогие мои зрители. Вот какая дорожка у меня по хозпроезду до дома. Вон как далеко, за той черной, не за первой кучей песка, а за черной кучей. Вот там мне еще только заходить надо. Зябковато мне, надо быстро бежать. Побежала я. Ну что, мои дорогие, пошла я работать. Я знаю, что видео ни о чем. Но иногда ни о чем лучше, чем ничего. Ну, во-первых, не всегда же случаются какие-то такие события, про которых там прям вот что-то серьезное хочется рассказывать. Вот я, кстати, видео про свой питомник готовила целую неделю. Кажется, видео там на 30 минут, а я целую неделю, пока все наснимала, пока смонтировала, пока озвучку, пока цены написала. Вау, какое было... Ну, тяжело, реально. У меня времени нету, а я много отдавалась. А самое страшное, что я сделала прайс отдельно и хотела прайс распечатать, а у меня в компьютер старый, новый, я что-то еще никак не могу перейти на новый свой компьютер. А он пишет, нельзя достать этот файл. И я 4 часа работы так коту под хвост. Вот, обидно. Но зато я гордюсь, что теперь я могу, если кто-то знает, кто-то хочет купить у меня растения, хочет посмотреть на мои растения, я могу отправить к этому видео. И я говорю, вот, если вы хотите, пожалуйста, я вам, давайте вы на Viber
на Viber там словечко напишите, а я вам ссылочку скину. И все, и люди приходят, смотрят цены. И, кстати, у меня сегодня появилась, вот я вам показывала про большую, огромную тую. Человек приехал с Минска, посмотрел на эту тую и сказал: все, я ее куплю, давайте я залог сделаю. Я говорю: ну вы же знаете цену, какая она, ну, то есть какая цена. Она сказала: меня устраивает. Вот, и она залог сделает, а весной ее заберет. Так что, вот видите, не зря я работала. И так что я еще поняла, что можно дальше формировать туи, дальше формировать свои хвойные и продавать их за другие цены. Не за такие маленькие, а за большие. Потому что я-то умею делать формировку хвойных. И вот кому-то будет приятно купить по... Кстати, небольшой цене, потому что в питомниках, где такие туи формируют, вот, топярной стрижки, с топярными стрижками, там цены, конечно, как моя сестра говорит, цены облезешь. Глянешь и облезешь. Вот. Поэтому, чтобы не облезть, вот, приезжайте ко мне. И можете даже под заказ там сказать, какую-нибудь стрижку выбрать, какую-нибудь такую интересненькую. Я вам могу под заказ туечку подстричь. Но это для белорусов моих. То, кстати, их активизировалось, их большое количество. Если раньше мало было моих земляков, кто меня смотрит, то теперь достаточное количество. Так что смотрите, мои дорогие, мне очень приятно. Ну все, пока-пока, разговорилась Надя. Да, я люблю. Завестись и остановиться я не могу. Все, пошла работать. Надо еще обязательно изничтожить белокрылочку. Да, а вы ж не забывайте, пишите мне, потому что вот когда вот не пишете, когда нету обратной связи, ну вообще такая тоска. Вот думаешь, на что ты это видео снимал, для кого ты, и думаешь, а вдруг его не смотрят, а вдруг я там плохая, вдруг я лишь бы что говорю. Вот поэтому напишите. Видео-то, конечно, про лишь бы что, но все равно хорошее слово и кошке приятно, поэтому напишите мне что-нибудь. Да, спасибо заранее за теплые слова. Да, и не скупитесь, пальчик вверх поставьте. Это тоже очень важно, оказывается.